На самом деле у меня очень много отзывов. Наверное, яркий, самый яркий такой, Самый яркий. эффективный, наверное. Самый яркий это был для самой меня. У меня было подозрение на глаукому. Значит, 2 года я капала лекарства, покупаю по 800 рублей капельки. Ежемесячно их капаем. Когда меня познакомили с продукцией ЛР, я все-таки начала пробовать пить. Начала я пить с медом. Сходила на семинар Шестабитовой, после этого я начала пить. Когда она сказала, что гель-мед можно капать в глаза. То есть, пропив месяц гель-мед, меня отправляют в краевую больницу на обследование, то есть, опять же, это же глаукомы. Что такое глаукома? Глаукома это когда теряешь зрение полностью. Да? Да. То есть, проходя это обследование, мне говорят, что у вас мы снимаем подозрение с глаукомой. То есть для меня это была очень большая радость. Я думаю, ну, как говорила Татьяна Шестабитова, буду капать, значит, этот гель в глаза еще начинать. То есть сначала только пила, и уже подозрения у меня уже сняли. Я начала капать. Прокапавши 2 месяца, получается, я иду опять к окулисту, они мне говорят, да нет у вас никакой глаукомы, и все в таком роде. А потом, значит, я увидела видео, то, что можно спрей «Скорая помощь» брызгать в глаза, и, то есть идет улучшение зрения. Получается, 2 месяца я пользуюсь спреем. У меня зрение было -3, сейчас -2,75 неделю назад. Я сходила к окулисту, мне сказали, что у вас идет улучшение зрения. Жень, они не задают вопрос, а что вы делаете? Они же видят карточку. Нет, вопросов не задается. Вообще не задаются. Это не надо. Вообще не задается. То есть они, ну идет улучшение, ну и хорошо. Меньше приходить будете. Да. Да вообще, кто вам такой диагноз поставил? То есть вот так вот говорят. То есть они думают, что это вот от их капелек там все помогло, все отлично, все хорошо. Да я им говорю, что я уже не капаю, и давно уже, получается, 1,5 года я не капаю вообще. Ну вот такой результат, это только по мне. У меня у свекровки, вот, ну я думаю, вот это вообще, конечно, шикарный результат. Проходя ФГС, то есть ее отправили на коронографию после очередного давления, повышения давления было. Отправили на коронографию. Там они проходят полное обследование себя. Проходит она ФГС, у нее там находят, значит, желчь в желудке, гастрит, потому что там слизь какая-то. Короче, у нее желудок полностью грязный. Ей выписывают кучу лекарств. В ноябре месяце у нее день рождения, мы с мужем решаем решение о том, что все-таки купить ей этот гель и подарить в подарок. Ну, для здоровья это самое лучшее. У нее плюс еще астма. И вот она начинает пропивать эти гели. Проходит, получается, ноябрь, декабрь, январь, февраль. У нее очередное повышение давления, ну, на погоду, на нашу, как говорится. Ее опять отправляют на коронографию. Опять она проходит ФГС. Значит, врачи, которые выписывали ей лекарства, вот по желудку, да, что вот он у нее грязный, она их не стала пить, она их не стала принимать, она принимала только вот этот гель. Гель мед, либо персик. То есть чередовали. Проходя опять же ФГС, ей говорят, у вас желудок чистый. Она об этом, конечно, скрывала, ничего не говорила, потом уже она начала говорить, у меня вот такой результат. Я говорю, мам, так это же вообще отличный результат. И вот, значит, ей говорят, вы же пили наши лекарства? Она говорит, нет, говорит, ни одной таблеточки, говорит, ваши не выпила. Она говорит, а что делали? Она говорит, я пью, говорит, алоэ вера, компания немецкая ЛР. Они говорят, вот пили и пейте дальше. То есть вот сам факт, и причем они же могут это лекарство выписывать, не лекарство, а БАД, да, вот этот нам предлагать. Они же не предлагают, ведь они об этом знают, и они не предлагают. Вот это 2 таких отзывов. У меня еще ребенок болеет крупом. Если кто знает, что это такое, это задыхается ребенок. Моему ребенку сейчас 10 лет. То есть, если он болеет крупом, мы болеем практически 3 недели. Кашель, это бухание, вот это вот все. Принимая мед, либо персик, мой ребенок в декабре заболевает этим заболеванием, так скажем, начинает кашлять.
Но при этом мы пьем только гели. Больше ничего я ему не даю, ни антибиотиков, ничего. Болезнь наша завершается по истечению недели. То есть у нас нет ни кашля, у нас нету одышки, нету. То есть я не вызывала скорую, мы этот раз не уезжали в скорую. Вот это вот самые такие вот результаты хорошие, которые я бы хотела сказать, что это вау. Конечно, есть и по-женски результаты, все это есть, но по-женски это будет потом уже самый такой. А круп, это оно заболевание, оно как бы получается как в хронической форме? Или оно... Нет, это заболевание ОРЗ, так скажем. Только оно переходит в осложненную форму, когда ребенок начинает задыхаться. Типа коклюша, да? Нет, Но они не коклюш. похожие, они разные. То есть он задыхается, Ведущее у него происходит. ты реально не знаешь, что сделать с твоим ребенком. Ну что, пока эта скорая приедет там. А здесь вот я ему дала гель попить, и я смотрю, пошел результат. То есть вот это вообще, конечно. Да, увеличили дозу эту немножко геля. Ну, результат на ура, так скажем. Спасибо большое. Спасибо за такие отзывы. Вер,